Константин Ушинский. Проказы старухи зимы. Сказка повествует о проказах самого холодного времени года. Что только не делала зима животным, птицам и людям. Как не сживала их со свету. Характер у старухи зимы оказался на редкость скверный. Произведение русского автора легко читается и развивает у детей образное мышление. Кто победил в противостоянии, узнайте из сказки «Проказы старухи зимы». Разозлилась старуха зима, задумала всякое дыхание со света сжить. Прежде всего она стала добираться до птиц. Они ей надоели своим криком и писком. Подула зима холодом, сорвала листья с лесов и дубрав, разметала их по дорогам. Некуда птицам деваться. Стали они стайками собираться, думушку думать. Собрались, покричали и полетели за высокие горы, за синие моря, в теплые страны. Остался один воробей, и тот под стреху забился. Видит зима, что птиц ей не догнать. Накинулась она на зверей. Запорошила снегом поля, завалила сугробами леса, одела деревья ледяной корой и посылает мороз за морозом. Идут морозы один другого злее, с елки на елки перепрыгивают, потрескивают да пощелкивают, зверей пугают. Не испугались звери. У одних шубы теплые, другие в глубокие норки спрятались. Белка в дупле орешки грызет, медведь в берлоге лапу сосет, заинька прыгает, греется, а лошадки, коровки, овечки давным-давно в теплых хлевах готовое сено жуют, теплое пойло пьют. Пуще злится зима, до рыб она добирается, посылает мороз за морозом один другого лютие. Морозцы бойко бегут, молотками громко стучат, без клиньев, без подклинков, по озерам, по рекам мосты строят. Замерзли реки и озера, да только сверху, а рыба вся вглубь ушла. Под ледяной кровлей ей еще теплее стало. «Ну, постой же, — думает зима, — дайму я людей». Шлет мороз за морозом один другого злее, заволокли морозу узорами, а конницы в окнах стучат и в стены, и в двери, так что бревна лопаются. А люди затопили печки, пекут себе блины горячие, да над зимой посмеиваются. Случится кому за дровами в лес ехать, надень тулуп, валенки, рукавицы теплые, да как примется топором махать, даже пот прошибает. По дорогам, будто зиме насмех, обозы потянулись. От лошадей пар валит, извозчики ногами потопывают, рукавицами похлопывают, плечами подергивают, морозцы похваливают. Обиднее всего показалось зиме, что даже малые детишки идти ее не боятся. Катаются себе на коньках да на салазках, в снежки играют, баб лепят, горы строят, водой поливают, да еще мороз кличет: «Приди-ка пособить!» Щипнет зима, со злости одного мальчугана за ухо, другого за нос, даже побелеют. А мальчик схватит снегу, давай тереть, и разгорится у него лицо, как огонь. Видит зима, ничем ей здесь никого не взять. Заплакала со злости. Со стрёх зимние слезы закапывали. Видно, весна недалеко.